Всем привет! Сегодня разберем песню Алена Швец «Молоко» на гитаре. Здесь у нас всего 4 аккорда, причем 3 из них постоянно встречаются, и только один аккорд будет на припеве встречаться редко, только в начале припева. Так, значит, аккорд АМ, с которого начинается песня, на первом ладу вторая струна, на втором четвертая, третья. Аккорд С следующий будет, первый лад, вторая струна, четвертая, второй лад и пятая на третьем ладу. И аккорд G, который будет часто здесь встречаться, это на втором ладу пятая струна, шестая и первая на третьем. Ну и вот на припеве будет аккорд А на втором ладу, четвертая, третья, вторая струна. Бой здесь будет динамичный. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз. Причем на моменте, когда первый раз вы нажимаете вниз, делается небольшое такой небольшой перерыв. Вниз. Немножко, да, перерыв большой. Вы чувствуете, да, когда я играю, что есть перерыв. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз. Это все будет в описании, как бой играется, как, какие аккорды. Вот, давайте еще раз медленно сыграю и быстро бой, чтобы было понятно. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, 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 вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз. И более быстро. То есть вот на первом ударе вниз интервальчик небольшой, потом дальше продолжаем. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, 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 вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз. Так, ну что, аккорды показала, давайте петь песню, давайте посмотрим, как эти аккорды идут друг за дружкой. Начало аккорда АМ. Батареи не греться, С больше не бьется, С. Упакуйте мне солнце, Ж. Только чтоб не разбилась АМ. Меня носит метро по углам, по пятам Петербурга, С. От спортзала до дурки, Ж. Мне осталось немного АМ. Опять. Людям нельзя ни за что доверять, С. Повторяю каждый день, я в надежде поспать, Ж. Снова верю АМ. Каждому слову АМ. Завтра меня похоронит шестица. За стальную прическу не самый лучший стиль. Же зеленый. АМ. Мне твой нравился зеленый. Переходим на А. Холодно. С. Девочки. Же осенью. С. Листья падают, листья. АМ. Гниют. Ночь. С. Случайно прольет. Молоко же, где-то там, це, где-то здесь, далеко, АМ. Ла-ла-лай, це, ла-ла-лай, ла-ла-лай же. Ла-ла, це, лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай, АМ. Ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай же, лай. Ла-ла-лай, ла-ла-лай, це. Ну, короче, здесь вот на ла-ла-лай очень легко запутаться. Так, давайте мы еще раз с ла-ла-лай поработаем. Значит, с АМ начинается. Ла-ла-лай, лай, це. Все-таки начинается ла-ла-лай, хотя написано в аккордах АМ, нифига, це. Ла-ла-лай, це, ла-ла-лай, ла-ла-лай, же. Ла-ла, теперь АМ. Лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай, це. Ла-ла-лай, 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 же. Ла-ла, АМ. Лай. Подсматриваю я в аккорды, да, там с АМ начинается ла-ла-лай. Нифига не с АМ, с С начинается. Вот. Ну, вот, блин, вроде бы все просто, да. Если какие-то были вопросы, пишите в комментариях. Потому что я аккорды, еще раз повторю, накидаю в описании, и бой тоже накидаю в описании. В общем, ничего сложного. И с помощью этого боя динамичного можно сыграть любую песню, не ищите сложности там, где их нет.
Вот. Тем более, если вы чайник, если вы просто хотите играть, не заморачиваясь на какие-то табы или еще на какую-то хрень, которая вам не нужна. Вот, надеюсь, было понятно. И если что-то было непонятно, пишите в комментариях. Ну и все. Была рада быть с вами и пообщаться с вами. И буду рада всем вашим комментариям. Пока!